Всем привет, ребята, вы на канале. Сегодня мы продолжим играть в метель. Следующая глава называется Эмили. Ночь в холодном подвале. Вот мы прошли Алана. Сейчас мы проходим Эмили, вторая глава. Полетели. Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. И что за много гостей и мат на 8 букв? Вы знаете мат на 8 букв? Напишите в комментарии. Ладно, полетели. Понял. Товары для вас в приложении Авито. Спасибо, не надо. Как нажать этот крестик? Так, все, полетели. О, я в подвале. Получается, я кто-то. Ну, кто, я не понял. О, тут даже похавать есть, попить мыло, наверное, я не знаю. Кровать, бизнес-класс. Что в ящиках? Сразу ручку нашел. Да нифига я монстр, я вообще. Оп. Ладно. Так, есть ящик. Ящик заперт. Ну, как всегда. Тубзиолет. Давай потыкаем по тубзиолету. Отмычка. Я гений. Ладно, полетели. Надо этот открыть, да? Дверь привинтена. Надо гаечный ключ. Нужно поскорее найти выход. Вот это там харап стоит. Что здесь у нас? Ладно. Закроем на всякий случай. Что здесь? Понял. Стиральная машинка. Да ёпа. Что за шум? А я-то откуда знаю? Надеюсь, он ничего не заметит. Это надо закрывать. Я уже закрою, мама я выкину. Ой, зачем я открою? Раз. Есть. Я закрою. Что там за штука начала звенеть? Кто включил свет в ванной? Я не знаю, ты сам. Я-то откуда знаю, ты сам включил. Опа, циферки на 2, 5, 2, 3. Какой-то красивый. Ну, ванну я не включал свет. Ты что делаешь? Напускал мне шептунов просто в камеру. Я потерял сознание от этого. Просто насрал мне в камеру и за то, что я свет не выключил. Я же его не включал вроде. Сидит, ржет еще. Фук, я еще не сдох. Заперто на замок. Теперь отмычка. Теперь тоже. И спит просто как убитый. А свет оно не выключил. Я знаю, как код. Он там на двери был. 5, 20. Вроде. Да. Что здесь? Лом! Большой слово лом. Выключаем свет. Чтоб не докопался. Закройся. Так, вот здесь. Нет дверной ручки. Она у меня есть. Ой, я.
Так, что здесь есть? Компьютер. Понятно. Микроволновка. Работает, наверное. Книга. Что здесь еще? Ящик. И что это? Название МЛ-245. Описание раствора для появления невидимых чернил. Количество 8 штук. Вес, стоимость $54. Получается, ты не чистый. Ты грязный. Умно. Умно. Больше ничего нет. Мусорка, ящик, ведро. О, я ведро спер. Рыба. Еще рыбка. Что-то мешает открыть двери. Какая проклятая веревка, руками не порвать. Тут надо вызывать целую бригаду. Ящик. Рыбка. Что здесь? Лед. Лом. Могу. Кусок льда. Что мне сделать с этим куском льда? Так. Нельзя? Надо разогреть. Точно, ты сейчас пищать будешь. Так, все закрыто, все, я ничего не трогал. Нет. Что за черт? Тут ключ мы растворили, понял. Откуда? У меня осталась только одна дверь. Понял, откуда. Просто стер ключ в замужную, в скважину, короче. Закройся и не открывайся. А я могу в туалет голову засунуть и не дышать твоими пуками. Пошел гулять. Б. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был. Не, никому не было. Вроде все на месте. Я знаю. Что-то там. Где он? И куда мы свалили? Он что, типа испугался и сказал, пошел ты жаба? Забыл закрыть каморку свою. Теперь могу полазить здесь. Рыба. Сейчас ты бедно живешь. Сейф. Есть сейф. Надо запомнить. Так, мы тут еще ничего не посмотрели. Что это такое? Купить невидимые чернила. Положить ключ-карту в сейф. Что это такое? Могу я подвинуть как-нибудь? Не могу я подвинуть? Могу. Ножницы. Моё. Что это такое? Я что-то зависело. Ключики. Как же все просто. Рычаг. Это не тот рычаг, который должен был отдать. Так, ключи от чего? Гвоздь. Ножницы, наверное, порезать веревку. Да. Так, что здесь? Твою же. Что за шум? Я не удивлен. Как же я не удивлен. Точно, у нас же время. Ой-ой-ой, я везде здесь лазил. Ой. Он открывал эту дверь. Я забыл. Закройся. А я не помню, эту дверь он открыл или закрыл. Он дверь закрывал или нет? Я не помню. Хоть бы он ее не заметил. Я просто не помню. Так, погоди-ка. Не. Здесь кто-то был. Никого не было, пожалуйста, нет. Кто закрыл дверь? Ты сам! Нет, не хочу больше. Ой, сам забыл закрыть, сам закрыл дверь, еще меня выставлять виноватым.
Ой, не хочу я ничего скачивать, отстань. Просто сам закрыл дверь и... В общем. Все, я сдох. Не, у меня еще есть шанс. Только у меня сейчас кровка пошла. Если у меня больше нет отмычки, я ее стер. Просто сам забыл. Просто. Что-то такое. Ключ от чего? Реально. Это что? Это ПДХ. Я такой умный, оказывается. Зачем мне ведро? И плюмбус. Что это? Горячий пар. А как мне его остановить? Что мне надо сделать с этим горячим паром? Что это за кнопочки? 24 вольт. Считаем. 5, 28 плюс 2 это 7,6 плюс это что-то так типа. Ничего не изменилось. Ладно. Здесь больше ничего нет. Здесь ничего нет. Остановись. Как мне остановить горячий пар? Вот что такое. Ржавый вентиль. И ведро. Там вода. Не дотянуться. Выпусти меня, пожалуйста. Не могу. Что-то есть? Нет, ничего. Что мне делать с этим ведром? Что мне делать с этим ведром? Могу воды налить с крана. О, ведро с водой. Сейчас выключим. И куда? И зачем? Может налить туда воды, чтобы она поднялась? Ладно. А, это что такое? Это пустая масленица. Где масло здесь? Куда мне время масло взять? А ну это было. У него был бачок с маслом. Я помню. Нет! Ты что там шумишь? У него был бачок с маслом. Я точно помню. Может, надо пойти как-то прокрасться и налить в него масло? Бачка. Потому что я помню, у него был масляный бачок возле сейфа. Это я точно помню. Так. Сейчас он пойдет чинить компрессор. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Да. Ага! Что? Попалась! А как? Понял. Это нечестно.
Ни за что меня ударил, ни за что. Девочек не забыть. Девочек нельзя бить. О, спецназ. Спецназ. Ну, короче, я не хочу в этом играть. Где крестик? Ну. Где крестик? Так, куда мне перекидывать? О, крестик появился. Ни за что, короче. Так, отмычка. И здесь должна быть эта ручка. А где ручка? У меня ручки обделили. Ой, капкан появился. Здесь болт. Нужно поскорее найти выход. Ё-моё. Какой? Ну, код я помню. Смотри. А, понял. Обделили ручкой. Ай. Здесь наголовник. Угу. Что такое? Наголовник здесь теперь. Не помню. Так, закрываем здесь. Потому что я помню. Нет! Ты что там шумишь? Я помню, что сюда надо открыть. Здесь этот плюмбус, потому что Нужно вернуться в Алане должен плюмбус быть в этой коробочке. Надеюсь, он ничего не заметит. Помните, типа, главу Алана, что он приносит сейчас коробочку. Алан, ну, сейчас возьмет эту коробочку, принесет Алану ему, который там в клетке сидит. Вот. И этот плюмбус нужно положить, блин, наверное. Как я помню. Погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Да, понес коробочку Алана. И там должен быть плюмбус. Вот, он ушел. Все, ушел. Так, что здесь у нас? Здесь ничего нет. Так, я помню. Здесь ножницы были. Теперь здесь просто... Здесь что у нас? Гвоздь. Выдернуть, выдернуть. Здесь теперь ножницы у нас. Так, ведро. Эту штуку мы не открываем. Потому что она сейчас шуметь будет. Нам надо налить воды. Слишком темно. Вода. Это сюда. Пустая масленка. И теперь масленку мы наполняем вот здесь бочкой. Все правильно. И мы смазываем ржавый вентиль. Останавливаем. Что-то мы остановили. Где ключики? Где щиток закрыт? Ключи где?
Пришло время посмотреть. Двери были открыты. А. Я забыл дверь закрыть. Погоди-ка. А здесь ничего нету. Здесь кто-то может... Я забыл двери закрыть. Кто открыл дверь? Не я. Мне хана. Просто как крысу ядом задавил. Нельзя женщину обижать. А где ключ? От электрощитка. Ёпа мать. Маленькие ключики такие были. Где они? Где маленькие ключики? Еще ключи. Здесь ничего нет. Не. Требуется крышка. У меня есть, я могу открыть. О, а это рыба, я думал, затвертка какая-то. Мне показалось, что это отвертка какая-то. Мышка, пырка и промырка. Для подключения нужно 21 вольт. Ебаная математика. Так. 7. Нет питания. А как его включить, если нет ключа? Как его включить, если нет ключика? И здесь нигде нет его. Здесь ничего нет. А я кроме меня. Мырка, пырка и промырка. Сейчас иду в интернете. Смотрю. Где он? Ребята, извините, я сейчас это быстренько, короче, сейчас найду этот ключ. Будет. А где он реально, я не понимаю, мне надо ключ. Сейчас посмотрю в интернете, где можно поставить ключик. Короче, я посмотрел в интернете тоже не сказано, типа, там именно точно, типа, ну, где точно именно находится ключик. А где он реально? Здесь тоже нет. Я везде все обсмотрел. Где нет этого ключа? Где этот ключ? Так, каждый уголок обнюхаем. Здесь нет, нигде нет этого ключа.
Здесь ничего нет. Зачем я его включаю и выключаю тут? Типа газ есть. Банка забагалась. Я без понятия. Вот закрыл. Что мне это дало? Нужен щиток закрыт. Нигде нет этого ключа. Здесь нету. Лампочка, дай идею. Что тут? На подносе ничего нет. И здесь он какой-то из маленьких коробочек так где-то спрятан. Это вообще не найти. У меня глаз не алмаз, а глаз плохой. Чебуляс. А может он в этом ящике, кстати, лежал? Не знаю, где, короче, этот ключ. Я сделаю рестаун. Сейчас я быстренько пулькой, шмулькой, мукалюкой. Короче, сейчас я быстренько тогда. Быстренько тогда сейчас. Быстренько. Ну. Сейчас, ребят. Метель залагала. Сейчас зайдем метель. Во, произошло. Начать игру. Эмили, да, у нас была? Сегодня у подруги была вечеринка. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу Schoolboy Runaway. ночи я... Так, отстань. Своей ночи. Осматриваем сразу ящик. Ручка. Сначала, как в прошлый раз, кстати. Мы начали сразу с ручки. Открою. Нужно поскорее найти выход. Так, быстренько доделаем, как мы делали. Здесь был лом. Здесь был лом, да. Здесь был лом. Как в первый раз мы начали, только я в первый раз забыл, получается. Ну, не смог набрать бутылочку воды. Здесь ведро было. Здесь нету ничего. Ну что, больше здесь ничего нет. Я осталось только лёда растопить. Все. Просто в этом ящике я думал, что был ключ, а когда вот здесь... Я тут зря рестаун сделал. Проклятие. Что за шум? Не знаю. Опа. Ключи здесь. Нужно вернуться обратно в камеру. Надеюсь, он ничего не заметит. Фу. Спидранер. Зачем делала? А?
был? Никого не было. Вроде все на Вроде все месте. на месте. Ну понятно, что все на месте. Я ничего там не трогал почти. Понес коробку. Свалил. Так, я уже помню, что здесь как. Раз, два, три. Туда она больше не пригодится. Берем масляный бачок. Наливаем масляный. Здесь что-то есть. Здесь ничего нет. Оп, открываем. Закрываем. Это все было открыто. Здесь больше ничего. Здесь все нормально. Мы еще ножницы не нашли. А, ножницы вот здесь лежат. Были реально сейчас. Открываем это. Вольт есть. Открываем. Твою же. А что за черт? Все закрыто. Все закрыто. Она сказала, что это самый вкусный макароны, которые она готовила в жизни. Спасибо большое. Она сказала, что ты нужен. Спасибо большое. Так, погоди. Я ничего там не открывал. Там все нормально. Здесь кто-то был. Да нет. Сейчас у нас. Кто открыл дверь? Да какую дверь? Я не понимаю. Какую дверь я открыл? Я не понимать его. Он чукча не русский, я не понимаю, что он от меня хочет. Какую дверь? Какую дверь? Я не понимаю. Заперся на замок. Открываем. Все, осталось совсем чуть-чуть. Ты сюда. Ты сюда. Ты сюда. 24 вольта. Так. Так, вроде. Твою же. Да. Ну ты что, издеваешься надо мной? Я даже ничего сделать не успел. Даже сделать ничего не успел. Ты уже сказал, что за шум, что за шум. А шум такой, что ты плохой. А шум в том, что ты плохой. И куда? Кто это там шумит? Ты куда пошел? А, он к Алану пошел. Похоже, я здесь не единственная жертва этого психа. Это тот Алан, который мы проходили. Берем кусачки. Ой, плоскогубцы. А ну живо открывай дверь. Я эту фразу помню. Берем чернила. Сюда их навалим. 47-39. 47-39. Ага! Где ты, черт возьми? Ага! Попробую позвать на помощь, если кто-то будет проходить. Попалась! Чё? С какого перепуга ты меня убил? Короче, ребята, я не смог это пройти в главу. И не знаю, что мне не получилось. Следующий ролик, я ее пройду. И сразу следующий. Вообще-то 2 главы, и сразу прохожу в следующем ролике. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Всем удачи, всем пока-пока.